Природные средства для облегчения заложенности грудной клетки. Заложенность грудной клетки – очень распространенное заболевание, которое у большинства людей бывает в какой-то момент жизни. Он характеризуется скоплением слизи в трахее и дыхательных путях, из-за чего в груди возникает ощущение тяжести. Если вовремя не лечить, это может вызвать инфекцию дыхательных путей. Заложенность в груди создает неудобства и неприятные ощущения. Самая частая причина заложенности грудной клетки – простуда. Аллергены, бактерии и грибки также могут вызывать заложенность грудной клетки и инфекцию. Некоторые другие причины включают астму, бронхит, грипп, пневмонию и туберкулез. Общие симптомы включают сжатие грудной клетки, раздражение в горле, легкую боль в груди, кашель, одышку, головокружение и затрудненное дыхание. Вот несколько натуральных домашних средств, которые помогут избавиться от заложенности груди. 1. Соленая вода. Полоскание горла соленой водой несколько раз в день – эффективное лечение заложенности грудной клетки. Хотя соль помогает удалить слизь из дыхательных путей, горячая вода уменьшает раздражение в горле. Добавьте 1 чайную ложку соли в стакан теплой воды. Хорошо перемешайте, пока соль полностью не растворится. Полощите горло 2 или 3 раза в день, пока заложенность не исчезнет. 2. Вдыхание пара. Вдыхание пара – еще один очень эффективный способ быстрого облегчения заложенности грудной клетки, поскольку тепло и влага пара помогают разрушать и растворять слизь. Наполните миску очень горячей водой. Добавьте несколько капель эфирного масла эвкалипта или мяты. Накройте миску лицом и накройте голову полотенцем. Как можно дольше вдыхайте пар и глубоко дышите. Вы также можете принять горячий душ и вдыхать пар в течение 5 минут. 3. Яблочный уксус. Яблочный уксус – еще одно эффективное средство от заложенности грудной клетки. Он помогает разжижать слизь в груди, тем самым снимая застойные явления и помогая вам лучше дышать. Добавьте 2 чайные ложки органического сырого нефильтрованного яблочного уксуса в чашку теплой воды. Добавьте 1 чайную ложку сырого меда. 4. Куркума. Куркума содержит активное соединение под названием куркумин, которое помогает отхаркивать слизь и быстро избавиться от заложенности грудной клетки. Смешайте щепотку порошка куркумы в стакане теплой воды. Полощите горло несколько раз в день. 5. Имбирь. Имбирь также может помочь при заложенности грудной клетки благодаря своим противовоспалительным и иммуностимулирующим свойствам. Полифенолы, присутствующие в имбире, помогают подавить секрецию слизи. Добавьте 1 столовую ложку свежмолотых сырых кусочков имбиря в чашку горячей воды. Накройте крышкой и дайте настояться 5 минут. Процедить, затем добавить немного меда. Выпивайте до 3 чашек этого теплого чая в день. Вы также можете жевать небольшие кусочки имбиря в течение дня, чтобы избавиться от заложенности. 6. Чеснок. Чеснок – еще одно очень эффективное домашнее средство для уменьшения заложенности грудной клетки. Его антимикробные и противовоспалительные свойства помогают бороться с респираторными инфекциями, вызывающими заложенность носа. Отварить 2-3 измельченных зубчика чеснока и 50% чайной ложки меда в 1 стакане воды или молока. Процедите и пейте 2 раза в день, пока не исчезнет заложенность. Употребление свежих зубчиков чеснока также может помочь уменьшить заложенность носа. 7. Увлажнитель воздуха. Поставьте в своей спальне увлажнитель воздуха и включайте его на ночь. Таким образом вы повысите влажность воздуха, что позволит облегчить заложенность и прочистить дыхательные пути. Кроме того, это поможет очистить носовые проходы и тем самым значительно облегчить дыхание. Разместите увлажнитель воздуха таким образом, чтобы он испарял влагу по направлению к изголовью вашей кровати, на расстоянии 2-3 метра от своей головы. Увлажнитель даст максимальный положительный эффект в том случае, если в вашем доме сухой воздух. Если вы будете включать увлажнитель воздуха каждую ночь, его следует наполнять раз в 3-4 дня, или как только опустеет резервуар с водой. 8. Грелка. При заложенности в груди прикладывайте грелку к верхней части грудной клетки. Лягте так, чтобы ваша голова была приподнята, и положите на грудину теплую грелку или тряпку. Подложите под грелку полотенце, чтобы она не обожгла кожу. Полежите так 10-15 минут, чтобы тепло подействовало на грудную клетку. Повторяйте 2-3 раза в день, это позволит разрядить слизь в легких. Прикладывайте грелку или горячую тряпку к горлу и грудной клетке.
Внешнее тепло согреет дыхательные пути и поможет облегчить заложенность. Кроме того, таким образом вы разрядите слизь, и она легче откашляется. Можно прикладывать и горячий компресс из ткани, для этого смочите водой полотенце и разогрейте его в микроволновой печи в течение 60-90 секунд. Следите за здоровьем. Свобода и здоровье имеют одно общее: по-настоящему ценишь их только тогда, когда их не хватает. Если вам понравилось видео, поставьте ему лайк и поделитесь им с друзьями. Если хотите больше рецептов и советов, подписывайтесь на канал.